Друзья, если вы уже являетесь владельцем автомобиля Volvo XC90 или какого-то другого автомобиля этой платформы с дизельным двигателем, или планируете купить автомобиль Volvo этой платформы и думаете, что выбрать, бензин или дизель, то обязательно посмотрите этот видеоролик. А также этот ролик будет актуален для тех, кто не знает, куда выкинуть 500 000 рублей. Да, и приветствую вас на канале компании Belprime, специализированный сервис Volvo и Geely. На машине пробег чуть менее 300 тысяч километров. Машина с дизельным двигателем. Я неоднократно говорил о том, что если рассматривать платформу SPA, а именно этим представителем является данный автомобиль, это XC90, вот год там, по-моему, что-то типа 18-го, но это не точно, год надо уточнить. Ну, машина, короче, достаточно свежая по нынешним меркам. То вот я многократно говорил, что дизельный мотор на них, не очень, на мой взгляд, успешные. Бензиновые моторы работают гораздо лучше и меньше имеют проблем. Хотя, конечно, там тоже есть свои нюансы. Вот один из актуальных нюансов, который сейчас имеет место, это вопрос, связанный там с сообщениями по неисправностям двигателя, одна из причин которого может быть проблема с 4 форсунками. А форсунки там, предполагаются к замене, и, соответственно, стоят они серьезных денег. Но это бывает не всегда. Есть определенные мероприятия, которые можно сделать, чтобы этой проблемы не случилось. В общем, там, своя история. Но на дизелях проблема, которую мы здесь лечим, она является в какой-то степени и стандартной, но при этом и интересной. Поэтому этот ролик мы сегодня как раз и покажем. Для того, чтобы, если вы являетесь владельцем такого автомобиля, чтобы вы, может быть, нашли решение своей проблемы, в нашем сервисе или в каком-то другом, но во всяком случае посмотрели, что такой вариант возможен на вашем автомобиле. Проблема была какая-то. Владельца, или водителя здесь машины на организацию, не суть. При движении есть посторонний звук. На этих машинах, особенно те, которые были в первой партии, что называется, там была проблема, связанная с тем, что есть прокладка на выпускном коллекторе. То есть, вот это узел турбин, который совмещен с выпускным коллектором. То есть вот здесь у нас находится двигатель, вот эта часть прилегает к двигателю, и вот в это соединение устанавливается вот такая прокладка. Сейчас я не буду крутить. Вот здесь стоит такая многонаборная прокладка. Здесь металлическая прокладка, состоящая из 3 металлических прокладок. Она такая. Она вот так вот вставляется, и при помощи специальных медных шпилек, соответственно, это все дело прикручивается к блоку двигателя. По какой-то причине болты, которые прикручивают вот этот выпускной коллектор к блоку двигателя, они со временем ослабляются, либо там с завода не затягивают, здесь об этом историю молчу. По какой-то причине вот это соединение с двигателем, с блоком, оно нарушается. Со временем прокладка вот эта начинает прогорать, газы прорываются между блоком и выпускным коллектором, а поскольку здесь температура очень высокая, поскольку выхлопные газы, они имеют достаточно высокую температуру. В принципе, цвет этого коллектора, он об этом тоже говорит, что здесь не до красоты, здесь температуру бы такую очень сильную выдержать. То все это начинает, естественно, прогорать, потому что газы летят не туда, куда надо. Соответственно, дальше в этом выпускном коллекторе стоят 2 турбины низкого и высокого давления. Одна турбина работает на низких оборотах, то есть когда вы, грубо говоря, едете в пробке, а другая работает, когда вы едете по трассе. Мы услышали вот этот звук, начали разбираться и действительно обнаружили, что болты не закручены, полезли менять вот эту прокладку. Для того, чтобы ее поменять, необходимо вот этот коллектор снять. Когда мы начали снимать коллектор, мы, весь букет моментов на этих машинах увидели. Первое – это сажевый фильтр. Это, по сути дела, тоже такая штука, которая идет уже за турбинами, и через нее проходят выхлопные газы, и задача этого элемента, по сути дела, это в себе аккумулировать сажу, а потом ее растворять, что называется, в атмосфере, чтобы не делать атмосфере плохо. Что бывает? В целом бывает, это опять же было в большей степени на первых поколениях автомобилей, которые 15-16 года. Бывает так, что сажу и фильтры сплавляются. Здесь мы этого не наблюдаем, то есть здесь у нас сажевый фильтр выглядит очень даже хорошо, он такой светленький, чистенький, без каких-либо следов разрушения, оплавления и так далее. То есть сажевый фильтр здесь, внутренность его, они в порядке. Если на этом автомобиле, сажевый фильтр выходит из строя, то сделать какую-то обманку на данном поколении системы управления двигателем достаточно сложно, но считать, что практически невозможно. И тогда надо будет рассматривать покупку либо бэушного, либо, соответственно, установки нового, потому что даже картриджи в них, насколько я знаю, по-моему, особо не меняют. То есть если, он у вас оплавился, то тут только замена и установка нового, либо бэушного. Дальше, есть трубка EGR. Что такое EGR, я не буду сейчас глубоко и долго рассказывать, и нудно, может быть. У нас есть ролики на эту тему, если интересно, что такое EGR. Это система, которая есть практически в каждом дизельном двигателе, во всяком случае на Volvo. На других автомобилях не скажу, но в большинстве тоже присутствует. Там есть специальная перепускная трубка, которая запускает выхлопные газы на впуск. Поскольку эта трубка через себя пропускает газ высокой температуры, выхлопные газы, они такие достаточно горячие, рука терпеть не будет.
вот, то она сделана из металла. И вот часто бывает так, что в области, где эта трубка прикручивается, ну, там, к двигателю, и, ну, короче, вот в этом месте, где прилив, которым эта трубка прикручивается, и сама трубка пошла, вот здесь вот часто возникают, ну, видимо, от температуры, от вибраций трещины. Соответственно, трубка эта по технологии меняется на новую, но стоит она там каких-то безумных денег, поэтому мы выполняем ремонт данных трубок, то есть аккуратненько все провариваем для того, чтобы сэкономить ваши деньги. Что здесь на этом автомобиле еще случилось, ну такого в какой-то степени уникального, такого я еще не видел. Это вот эта трубка, которая у нас вварена в сажофильтр, и дальше она идет к датчику, который замеряет, ну, собственно, пропускную способность этого фильтра. Если, короче говоря, очень большая разница между впуском и выпуском в давлении, ну, то есть, например, он забит, здесь давление очень высокое на впуске, а на выпуске давление низкое, значит, сажофильтр забит, и машина вам об этом сразу будет сигнализировать. То для того, чтобы вот эта система работала, короче говоря, здесь вот и есть у нас вот эти две трубки. То есть одна у нас уходит на впуск, она вот здесь у меня спрятана, а вторая идет на выпуск. И вот эта трубка, она вот здесь вот обломилась. Ну, не знаю от чего, может быть от вибраций или неизвестно от чего. Она, короче, обломилась. И вот по факту, опять же, то есть она обломилась, как бы надо менять. Мы это дело все заварили. Вот, должно все, короче говоря, работать. Сейчас будем собирать, сейчас все остальные манипуляции с этим автомобилем закончим, будем собирать. И я уверен, что после этого свисты пропадут, машина поедет хорошо и проблем никаких не будет. Но если у вас машина начала загорать ошибки, начала жрать масло, появилось сильное задымление, начал расти какой-то уровень топлива, то один из возможных вариантов, это как раз, как бы это странно мне казалось, это проблема сажевого фильтра. То есть, когда он выходит из строя, машина начинает постоянно включать регенерацию, разжижается топливо, потому что солярка туда начинает просачиваться, уровень поднимается, регенерация включается еще больше, масло начинает выгорать, ну, короче говоря, вот такой букет. То есть очень часто на этих машинах проблема именно в сажевом фильтре, поэтому берегите ваш сажевый фильтр с молоду, что называется. Заливайте хорошее топливо, прогревайте машину и катайтесь в нормальном режиме, то есть вот режим, когда газ в пол и попер, глаза закатив по трассе там долго, с высокими оборотами, эти машины, ну, мягко говоря, не любят. Друзья, ролик на этом не заканчивается. Все самое интересное еще впереди. Я лишь еще раз хотел напомнить о том, что у нас есть также популярный телеграм-канал, в котором мы публикуем полезные посты, публикуем также акционные материалы, которые актуальны только для подписчиков нашего канала, и отвечаем на ваши вопросы. Поэтому подписывайтесь, вам не сложно, а нам приятно. И второй момент, наверное, вы заметили, что в последнее время можно сказать, что YouTube практически совсем не работает. И именно для того, чтобы вы не испытывали дискомфорт при просмотре наших видеороликов, мы их публикуем на альтернативных площадках, ссылки на которые также будут в описании. Здесь стоит отметить, что машина ехала нормально, то есть каких-то моментов, связанных с тем, что там что-то неисправно, на приборной панели горит, такого не было. Беспокоил просто посторонний звук. Дальше мы случайным образом обратили внимание на турбину. Наш внимательный мастер обратил внимание, что одна из лопаток турбины, она повреждена. По какой причине, хрен его знает. То ли попало что-то, ну, история умалчивает об этом. Но по факту получается так, что, по сути дела, турбина как бы работает не так, как должна. Потому что здесь она крутится очень высокой скоростью, и вот угол, короче, вот наросты, нагар, все это очень сильно влияет. И понятное дело, что если есть кусок отломанный от лопатки, это не есть хорошо, и такая турбина, она не может быть установлена обратно в этот автомобиль. Мы согласовали замену. Бывают ремонты этих турбин, но, как показывает наша практика в разных организациях, да, которые занимаются ремонтами турбин, не получается у них почему-то их нормально отремонтировать. Мы раза 3-4 сталкивались с тем, что выполняли ремонт этих турбин, не получается их там настроить. В итоге, когда их ставишь обратно, загораются чеки, машина едет, выпадает в аварию. То есть, короче говоря, наше решение, что если есть проблема, связанная с турбиной, то по большому счету здесь, кроме как установить новый, больше вариантов других нет. Ремонт не вариант, ставить бэушку, по сути дела, вы получаете, скорее всего, такую же проблемную турбину, либо турбину, у которой большая часть ресурса уже, по сути дела, отработала. Наши коллеги там в других городах, которые тоже звонили, консультировались, там тоже несколько машин в соседних городах, которые тоже там на определенных скоростях, машина, соответственно, загорает ошибку, выпадает в аварию и не едет со всеми там разными посторонними звуками. У всех у них были установлены там какие-то бэушные турбины, симптомы те же самые. После того, как турбину поставили новую, проблема закрылась. То есть бэушка и ремонт — это не вариант. А турбины на этих машинах, они почему-то выходят из строя, и проблема лечится только путем замены, по сути дела, вот этого механизма. Получается, что вот эти турбины вылетают, те, которые большого размера, те, которые работают на высоких оборотах. И, как правило, они вылетают у тех владельцев, кто любит пришпорить свой автомобиль. То есть те, кто катаются по трассам,
на высоких скоростях, когда там 160-180 обороты, когда шкалят, когда вы выжимаете и там давите на тапку по полной, вот почему-то большие турбины при этом разрушаются. Поскольку здесь машина из другого региона, скорее всего, трассовая езда там тоже присутствует, и могу предположить, что вот это, по сути дела, и привело к тому, что турбина вышла из строя. И, короче говоря, вот такой букет на этой машине мы лечим, турбину меняем, трубку переварили, сажевый фильтр переварили, прокладку вот эту сейчас меняем, ну и плюс ко всему там есть еще проблема по подвеске. Втулку угловой редуктор сейчас будут ею заниматься. Ну, для этого, собственно говоря, там разобрали чуть больше, чем нужно было для замены турбин. В общем, короче говоря, вот такой букет. Поэтому, если у вас есть моменты, связанные с посторонними звуками, либо то, что машина зажигает ошибку на дизельном моторе, то все вот эти моменты, которые мы озвучили, либо если есть посторонний звук при запуске на холодную или какие-то посторонние запахи в салоне, то все вот эти моменты, которые мы озвучили здесь, они могут быть. И если вам нужна диагностика, вы хотите разобраться с этой проблемой, то переходите по ссылке в описании, у нас есть для вас предложение. Друзья, ну и в целом поделитесь, пожалуйста, если бы у вас сейчас стоял выбор покупать бензиновую или дизельную машину, то какой бы вариант двигателя вы бы выбрали? Я сейчас не обсуждаю электрические автомобили, либо такие гибридные электрические, которые сейчас активно продаются. Мы говорим пока о классических вариантах, это дизель или бензин. Вот из этих двух, что бы вы выбрали, по какой причине? Ваша обратная связь будет полезна и интересна не только нам, но и большому количеству зрителей, которые увидят данный видеоролик. Кроме того, это помогает нам подниматься выше в выдаче YouTube, для нас это очень важно. Будьте счастливы, пускай ваш автомобиль не ломается. До новых встреч. Пока-пока.